Доброе, потрясающее, боже, какое походное, кайфовое, дружеское утро, дорогие друзья. Инсайд этого утра. Невозможно стать одиноким в этом мире. Одиночество – это личная стратегия. Это то, как человек ведет себя по отношению к другим людям. Причина – человек боится, что ему сделают больно, предадут, обманут, не поймут, не уделят достаточно внимания. То есть человек открылся, рассказал о чем-то, а этому не придали значения и проигнорировали. В целом человек не хочет, чтобы его внутренний мир кто-то осуждал или не принимал и игнорировал. Я осознал это. Ну и погнал дальше в этот потрясающий и кайфовый походный день.